Ну что, друзья, настал момент истины. Last of Us 2, дядя Сережа. Пора заканчивать с этим дерьмом. Эбель где-то здесь. Или ее по-прежнему ищут. А все в кружке. Как Джон Рэмбо в молодости. Перебили весь отряд. Каких-то ползучих гремучников, новых уебанов. Большого труда не заставило мне это сделать. Нас по-прежнему кормят. Дженни, высылай мясо, грейпфруты и картошку, которую мне удалось раздобыть. Мне удалось поймать много беглых, поэтому меня решили наградить. А еще у нас тут самый лучший урожай с тех пор, как мы пришли сюда. Проследи, чтобы лучшие кусочки досталось маме. Когда мы виделись в последний раз, она сильно похудела, Пэт. Сейчас вам достанутся все кусочки отеля. Мясочки. Кусочки. Сейчас здесь, наверное, небический отряд будет. Да, весь патруль у нас был. Не пизди. Вы кого-то проворонили. Черт. Рассредоточиться! Охранять вышку! Засранцы ебаные. Тихо. Иди сюда. Тихо. Черт застал. Не успели. Туки-туки! Сука! Я тебе постреляю! Блять! Это я попал. Ну ты точно попал. Выруби ее! Сука! Нет, блин! Я ее запер!
Где ты ее запер? Запинатор херов. Да перезаряжай ты, блядь! Тебе кранты! Горите, сучечки! Жаркое по-провански. Добротная мецополь получилась. Так, замени. Так, сделать ничего нельзя, плохо. Так, шоколадочку бери. Так, аптечку нет. Коктейльчик. Со здоровьем мы уж там сами разберемся. Че да как. Так, тихо. Так, здесь все. Туки-туки. Можно было поставиться, да выгоните. Так, погодь. Бля, зажигательных нет. Интересненько. Спокойно, а как сюда попасть? Блять. Еще одна кабаниха, блядь. Убей ее! Тварь! Я взял ключи! Да! Скорее открой! Стволы! Пошли, пошли, быстрее! Держи! Так, все, идем! Стойте! Где Эбби? Ее укусили! Назад! Не наставляй на меня оружие! Эй! Эбби пыталась бежать. Она у колонн. У колонн? Иди к пляжу. Ты увидишь. Вряд ли она жива. Ее укусили. Идем. Так, спокойно, Эбби, ой, Элли, чуть нехорошо. Так, где мое оружие? Мне как-то некомфортно.
Ну что такое, Элли? Видимо, там все и закончится. Нихуя. Нет, это не Эбби. Ну, ты же там лежит, вернее, висит. А вот и Эбби вроде. А бедолага. Да это не Эбби, это кто-то другая. Это Эбби? Чё, серьёзно? Ее укусили прям куда? Где масса у нее? Резко слила? Или не кормили вообще? Вот так вот на стероидах ты быть. Всего-то прошло 2 дня. Где форма, мать? Где твои мышцы? Боже, как мне ее жалко. Так ее укусили или нет? Что-то пока что не ясно. Что-то она просто схуднула и все. Всю воду слила.
За Джоэла, да? За Джоэла. Да не. Я против. Уже. Хорош, мать, успокойся. Я тебя не отпущу. А где Томми-то? С меня хватит. Да это бред какой-то. Или ты чё, ёбнулась совсем, что ли? Он ни при чём. Ты его в это втянула. Ладно, будем играть по правилам Дрюхмана. Его сюжетным говнецом. Черт бы побери. Раздают за Элли, будем играть. Но если она уже заряжена, тогда какого хера? Она уже превращается. Здорового уже точно не будет. Будет каким-нибудь стандартным бегуном или щелкуном. Да у нее все равно сил дохуя. Все, Элли, кончай с этим. Да. Нихуя, ударчик. Я не хочу этого. Продолжаем. Даю фору. Эбби, вставай. Вставай, терминатор. Вставай. Вставай, говорю. Я предлагал.
Да ладно. Забирай его. Какая добрая, твою мать. Так ее укусили или нет? Какого хуя? Почему она так склоднула-то? Минус два. Дина, я все, я вернулась с войны. Все кончилось. Вьетнам позади. Дина, ты переехала? Даже гитару мою забрала. И не записки. Пластинкток оставила. Ах ты, сука, какой друг другой убежала. Кто у нее там еще на примете был? Вот шмары. Да, самое время поиграть-то, ёпты. Ой, расстроилась. Совсем расстроились струны. Так, сейчас опять какие-нибудь флешбеки пойдут. Ну да, точно, Джоэль.
Что пьешь? Кофе. А где взял? У тех ребят на прошлой неделе. Стыдно признаться, что он не обошелся, но пить можно. Я бы разобралась с этим. Я знаю. И прекрати уже доставать Джесси насчет меня. Ладно. Дина. Она твоя девушка? Нет. Парень. Нет, она просто один поцелуй ничего не значит, не знаю. Зачем она так? Она тебе нравится. Как глупо. Джоэль сейчас одобрит ее выбор и благословит. Без понятия, чего она там хочет. С тобой ей бы очень повезло. Какой же ты козел. Я не пытаюсь тебе... Я бы лучше умерла в больнице. И жизнь бы имела смысл. Ты меня этого лишил. Если бы я мог вернуться в тот момент, я бы поступил точно так же. Я просто вряд ли смогу тебя за это простить. Но я попытаюсь. Спасибо. Увидимся. Да. Thank you.
Это все. Вот такой финалец вышел в итоге. Спасибо Нилу Дрюкману за этот мега-шедевр, за эту историю. В конце необъяснимую, куда уже ушла Дина. Ни записки, ничего. Джоли она простила. Непонятная ситуация с Эбби. Заражена или нет. Но она уплыла вместе с Лили Левым. Неоднозначное мнение у меня сложилось об этой игре. Не сказать, чтобы я в восторге. Скорее всего, в недоумении. Почему именно так решил закончить Нил Дрюкман? Третьей части точно не будет. Или осталась одна в итоге. Судя по этой катсцене, она ушла дальше. Продолжать свою историю. Что хочу сказать по поводу Джоэля. Я по-прежнему считаю, с Джоэлем история бы намного была бы прозаичней, логичней. Вместе с Элли до конца. Я бы понял, если бы его в конце убили за это дело. Но Нил решил изменить историю. Эбби жалко. Вот то настоящая баба с яйцами была. Но Элли я не могу до сих пор понять. А вот Динку я теперь прекрасно понимаю и правильно сделала, что ушла. Грустная и печальная история, которому не будет конца, если бы все это продолжалось. На этом я кланяюсь и говорю вам всего хорошего. С вами был дядя Сережа. Пока-пока.
Thank you.
just a poor wayfaring stranger traveling through this world of woe. There is no sickness, no toil, nor danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep, but beauteous fields lie just before me, where God's redeemed their vigils keep. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home. I'll soon be free from earthly trial. This body red in the old churchyard. I'll drop this cross of self-denial and go singing home to God. I'm going there to see my Savior. I'm going there no more to roam. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over.